Доброе утро, дорогая церковь. Давайте начнем прославление. Моя жизнь тебе, Бог, моя жизнь тебе, Бог, моя мощь тебе, Бог, надежда в тебе, Бог, тебе, Бог, моя жизнь тебе, моя жизнь тебе, Бог, моя мощь тебе, Бог, надежда в тебе, Бог, тебе, моя жизнь тебе, моя жизнь тебе, Бог, моя мощь тебе, Бог, надежда в тебе, Бог, тебе, моя жизнь тебе, моя жизнь тебе, Бог, моя мощь тебе, Бог, надежда в тебе, Бог, тебе, Бог, отдам жизнь, я прославлю тебя. Всей силой прославлю тебя я, отдав жизнь свою и силу свою, Боге надежду найду. Моя жизнь тебе, Бог, моя жизнь тебе, Бог, моя мощь тебе, Бог, надежда в тебе, Бог, тебе, Бог, моя жизнь тебе, моя жизнь тебе, Бог, моя мощь тебе, Бог, надежда в тебе, Бог, тебе, отдам жизнь, я прославлю тебя. Всей силой прославлю тебя я, отдав жизнь свою и силу свою, Боге надежду найду. Моя жизнь тебе, Бог, моя жизнь тебе, Бог, моя мощь тебе, Бог, надежда в тебе, Бог, тебе, Бог, моя жизнь тебе, моя жизнь тебе, Бог, моя мощь тебе, Бог, надежда в тебе, Бог, тебе, Бог, моя жизнь тебе, моя жизнь тебе, Бог, моя мощь тебе, Бог, надежда в тебе, Бог, тебе, моя жизнь тебе, моя жизнь тебе, Бог, моя мощь тебе, Бог, надежда в тебе, Бог, тебе, Бог, тебе, тебе, Бог, тебе, тебе, Бог, тебе, тебе. Святой Бог Израиля, Святой Бог Израиля, стал жертвой за меня. Агнец Божий Спаситель, Иисус, Ты мира Царь, я преклонюсь, честь вознесу Тебе, Иисус, Ты Царь царей, я преклонюсь, честь вознесу Тебе, всемогущий, Ты мира Царь. Святой Бог Израиля, Святой Бог Израиля, стал жертвой за меня.
Спаситель. Иисус, Ты мира Царь. Я преклонюсь, честь вознесу Тебе. Иисус, Ты Царь царей. Я преклонюсь, честь вознесу Тебе. Всемогущий, Ты мира Царь. Святой Бог Израиля. Святой Бог Израиля стал жертвой за меня. Агнец Божий Спаситель. Иисус, Ты мира Царь. Я преклонюсь, честь вознесу Тебе. Иисус, Ты Царь царей. Я преклонюсь, честь вознесу Тебе. Всемогущий, Ты мира Царь. Я преклонюсь, честь вознесу Тебе. Иисус, Ты Царь царей. Я преклонюсь, честь вознесу Тебе. Всемогущий, Ты мира Царь. Всемогущий, всемогущий, Ты мира Царь. 이 시간 묵상 기도 드림으로 하나님께 예배를 드리도록 하겠습니다. С молитвы молчания начнем сегодняшнее богослужение. 사도신경으로 우리의 신앙을 고백하겠습니다. Признаемся своей вере апостольским символом веры. Верю Верую в в Тебя, всемогущий всемогущий Бог, Бог, Отец, Отец, Творец Творец неба неба и и земли. земли. Верую Верую в в Сына Сына Единородного Единородного Твоего, Господа Господа нашего нашего Иисуса Иисуса Христа, Христа, зачатого зачатого Святым Святым Духом и Духом, рожденного по Деве Марии, Марии, пострадавшего при Понтии Пилате, распятого на кресте, умершего и погребенного, воскресшего на третий день, понесшегося на небеса, где Он пребывает по правую руку всемогущего Бога, и откуда придет совершить суд над живыми и мертвыми. Верю в Святого Духа, верю в единую святую христианскую церковь, в общение верующих, прощение грехов и воскресение тела и вечную жизнь. Аминь. 85-й. Христос, здесь мысли о Тебе, приносят мир сердцам, какая радость будет там, в обители Отца. Не скажет сердце, ни уста, не ничего славней святого имени Христа, владыки всех ключей, надежда кающихся душ, отрадам всем простым, Ты каждого к себе влечешь, смиренно
Отчика попринять свой дом, ясень не перетаст, какой любовью трещат в нем, какую талим цаст. 오늘 우리에게 주시는 하나님의 말씀은 히브리서 11장 6절의 말씀입니다. Сегодняшнее Слово Божье к евреям, глава 11, 6 стих. 히브리서 11장 6절의 말씀입니다. К евреям 11 глава 6 стих. 자, 함께 읽겠습니다. Прочитаем вместе. 믿음이 없이는 하나님을 기쁘시게 하지 못하나니 하나님께 나아가는 자는 반드시 그가 계신 것과 또한 그 자기를 찾는 자들에게 상 주심이심을 믿어야 할지니라. 이슈라스. 믿음이 없이는 하나님을 기쁘시게 하지 못하나니 하나님께 나아가는 자는 반드시 그가 계신 것과 또한 그가 자기를 찾는 자들에게 상 주심이심을 믿어야 할지니라. 아멘. 네, 오늘은 온라인으로 이렇게 예배를 드리게 되었습니다. И сегодня у нас служба проходит онлайн. 네, 다음 주부터는 또 정상적으로 주일에 함께 모여서 지난번처럼 그렇게 예배를 드리게 됩니다. В следующее воскресенье мы возвращаемся к нашему обычному режиму и будем проводить богослужение в церкви. 예, 꼭 기억을 하시고 예배에 참여해 주시기를 바랍니다. Прошу, чтобы вы не забывали и в следующее воскресенье уже пришли в церковь. 예, 지난주는 우리가 하늘에 오르사 전능하신 하나님 우편에 앉아 계시다가 이 부분을 함께 나누었습니다. Прошлое воскресенье мы с вами рассматривали вознесшегося на небеса и пребывающего по правую руку всемогущего Бога. 하늘은 하나님이 계신 곳이었습니다. И небеса — это место, где пребывает Господь. 즉 몸을 입고 이 땅에 오셨던 그 예수님이 다시 하나님으로서의 그 영광과 그 거룩을 회복하신 것을 의미한다라고 했습니다. И я также говорил, что Иисус Христос, который пришел на эту землю в теле человека, являясь нашим Богом, Он восстановил святость и славу. 그리고 하나님 우편에 앉아 계시다라고 하는 것은 예수님이 하나님으로서 온 세상을 왕으로서 다스린다. 이걸 의미한다고 했습니다. И также я говорил, что пребывает по правую руку всемогущего Бога, что Иисус Христос, Он является царем, Он является Богом, и Он управляет всем этим миром. 특별히 십자가를 통해서 구원한 자기 백성들을 다스린다고 했습니다. И в особенности я говорил, что Иисус Христос через крест для того, чтобы Он спас народ и управляет народом. 그리고 그 다스림의 그 목적은 바로 자기 백성들을 그 자기의 나라, 즉 하나님의 나라로 인도하는 것이었습니다. И в особенности цель Его правления заключалась в том, чтобы привести народ Божий к Господу. 그래서 우리는 세상을 두려워하지 않고 담대하게 하나님의 백성답게 살 수 있다라고 했습니다. И я говорил, что таким образом мы можем смело, не боясь, жить в этом мире. 물론 고난과 어려운 일이 분명히 우리에게 하나님의 백성에게도 있습니다. И, конечно же, у нас и у Божьего народа будут свои трудности, будут печали. 그렇지만 예수님께서는 우리를 그의 나라에 이르기까지 인도해 주시기 때문에 우리가 그걸 믿기 때문에 우리는 하나님 백성으로서 변화된 삶을 살 수 있는 것입니다. Но, несмотря на это, до тех пор, пока мы не войдем в Царство Небесное, Господь будет вести нас, и поэтому мы, как народ Божий, да, мы можем жить измененной жизнью. 오늘은 저리로서 산 자와 죽은 자를 심판하러 오신다. 이 부분을 함께 나누고자 합니다. И сегодня мы будем рассматривать дальше. Это откуда придет совершить суд над живыми и мертвыми. 우리가 항상 듣고 또 항상 들어야 될 그 말 가운데 하나가 이 세상은 영원하지 않다라고 하는 말입니다. И одну вещь, которую мы постоянно слышим и которую мы должны слышать, что этот мир, он не вечен. 이 세상이 끝나는 때가 있습니다. И, конечно же, придет время к концу этому миру. 언제 이 세상이 끝날까요? И когда вот произойдет конец? 예수님께서 다시 이 땅에 오시는 그때에 이 세상이 끝이 납니다. И когда Иисус Христос придет еще раз на эту землю, тогда будет и время, когда придет конец миру. 사도신경에서도 저리로서 즉 거기로부터
오신다. 이렇게 말씀하고 있습니다. И сегодня апостольский символ веры говорит, откуда придет, то есть он оттуда придет. 거기는 바로 예수님이 왕으로 다스리고 계신 곳을 의미합니다. И здесь, конечно же, означает место, где Иисус Христос является царем, он правит. 그런데 그 예수님은 영원히 다스리고만 계시는 것이 아니라 다시 이 땅에 오신다라는 것입니다. И здесь Иисус Христос не просто правит, да, вечно, он еще раз придет сюда. 이 땅에 다시 오실 때의 예수님의 모습은 어떤 모습일까요? Тогда, когда Иисус Христос придет, как он будет выглядеть? 사도행전 1장에 보면 예수님이 부활하실 때의 모습이 승천하실 때의 그 모습이 나와 있습니다. И в Деянии в 1 главе мы видим воскресшего Иисуса Христа, который возносится на небеса. 그때에 천사들이 그걸 보고 있던 그 제자들에게 말하기를 이 예수님은 하늘로 가심을 본 그대로 다시 오시리라 이렇게 말씀을 И 하십니다. тогда ангел сказал ученикам, которые смотрели и видели, как Иисус возносился, и он сказал, и придет таким же образом, как вы видели его восходящим на небо. 자, 그러면 어떤 모습으로 예수님께서 하늘로 올라가셨습니까? То есть, так каким образом, да, Иисус, как он выглядел, когда Иисус возносился на небеса? 구름이 주님을 가리는 그 가운데 예수님은 하늘로 올라가셨습니다. И написано, что облако взяло Иисуса Христа, и он вознесся на небеса. 그렇다면 그 올라가신 모습 그대로 오신다고 했으니까 자, 예수님은 구름을 타고 오시는 것일까요? Тогда получается, если написано, что он придет так же, как и ушел, тогда он придет и в облаке тоже. 그런데 여기에 구름이라고 하는 것은 특별히 성경에서 여기에 구름은 하나님의 영광이 임재할 때 나타나는 자연 현상을 의미합니다. И вот здесь как раз и облако, это как естественное явление, когда слава Божья является. 때문에 여기서 예수님이 구름과 함께 오신다. 이것은 예수님이 하나님의 영광과 권세를 가지시고 이 땅에 오시는 그 모습을 의미하고 있는 И 것입니다. здесь написано, тогда Иисус придет, да, с облаком, то есть говорится об Иисусе Христе, который придет в славе и во власти. 그래서 출애굽기 19장을 보면 하나님의 그 임재의 이런 상황을 잘 보여주고 있습니다. И как раз исход 19 глава очень хорошо и показывает, да, явление Бога, присутствие Бога. 거기에 그 구절을 말씀을 보면 하나님께서 내가 빽빽한 구름 가운데서 너희에게 올 것이다. 이렇게 말씀을 하고 И 있습니다. 9 стих говорит, вот я приду к тебе в густом облаке. 여기에서도 보면 역시 구름 가운데 오신다. 이렇게 말씀하고 И 있습니다. здесь то же самое, да, написано, что придет он в густом облаке. 자, 이것이 무슨 Что 의미입니까? это означает? 자, 바로 이 말을 듣고 모든 백성들은 자기의 옷을 빨고 또 자기의 몸을 깨끗하게 해서 그 하나님께서 오시는 것을 준비하는 것을 볼 수 있습니다. И мы видим, да, из Библии, что когда вот сказал Бог эти слова, израильский народ, он должен был вымыть одежду, очистить свое тело и подготовиться к пришествию Бога. 왜냐하면 거룩하신 그 하나님 앞에서는 더러운 존재는 다 죽기 때문에 그런 것입니다. Потому что, да, святые, потому что пред святым Богом, да, если приходят нечистые, умирают. 그래서 그 누구도 신의 산에 가까이 오지 못하도록 그 짐승까지도 가까이 오지 못하도록 다 막습니다. И также, да, запрещает, чтобы никто не приближался к Синаю, и даже животные. 만약에 가까이 가게 되면 다 죽게 되어 있습니다. И если приблизиться, да, близко, то он будет предан смерти. 이사야 6장에서도 그 하나님의 모습을 보았던 이사야 선지자가 말하기를 화로다. 내가 죽게 되었다. 이렇게 고백을 합니다. И в Исаии 6 главе, а также Исаия, который увидел Бога, он говорит, «Горе мне, погиб я». 그러니까 구름 가운데 오신다. 이 말은 뭐냐면 그만큼 큰 영광과 그 거룩과 큰 권세로서 오신다. 이런 의미가 되는 И 것입니다. поэтому, да, придет в облаке, то есть Иисус Христос, да, придет, и у него будет слава и его власть. 그러니까 예수님께서 바로 이런 모습으로 이 땅에 오신다는 거예요. И таким образом Иисус, он придет в таком образе сюда. 여러분, 예수님께서 우리를 하러 오실 때에는 힘없는 아기의 모습으로 이 땅에 오셨습니다. И когда Иисус Христос пришел на эту землю, чтобы спасти нас, он пришел в виде образа бессильного ребенка. 연약한 인간의 모습으로 33년을 살아가셨습니다. И он жил на земле в течение 33 лет как человек. 그러니까 사람들이 볼 때에 흠모할 만한 어떤 모습도 없는 가운데 이 땅에 오셨다라고 하는 И 것입니다. написано, что он пришел очень неприметным. 근데 여러분, 그 예수님이
다시 이 땅에 오실 때는 완전히 다른 모습으로 이 땅에 오신다는 것입니다. Но а когда будет второе пришествие, когда Иисус Христос еще раз придет на эту землю, Он придет в совершенно другом образе. 그래서 그 예수님 앞에서는 풀 하나, 짐승 하나도 두려워할 수밖에 없을 만큼 그런 모습으로 예수님이 이 땅에 오시는 И 것입니다. когда Иисус Христос придет еще раз на землю, то перед Ним будут дрожать и трава, и звери. 그래서 마태복음 24장 30절 말씀을 보면 그때의 인자의 징조가 하늘에서 보이겠고 그때 땅의 모든 족속들이 통곡하며 그들이 인자가 구름을 타고 능력과 큰 영광으로 오는 것을 볼 것이다. 이렇게 말씀을 하고 있는 И 것입니다. поэтому от Матфея 24 глава 30 стих говорит: «Тогда явится знамение Сына Человеческого на небо, и тогда восплачутся все племена земные, и увидят Сына Человеческого, грядущего на облаках небесных, силою и славою великою». 그리고 모든 사람들이 보는 가운데 오시겠다라고 말씀합니다. И написано, что Он придет, и многие будут видеть. 처음 오실 때는 동방박사 또 몇 명의 목자 몇 사람만이 보는 은밀하게 이 땅에 오셨습니다. И когда первый раз Иисус Христос пришел на землю, Его видели только пастухи, потом волхвы, и Он явился тайком, и только несколько человек видели. 그런데 다시 오실 그때에는 모든 사람들이 그 영광과 권세를 가지고 오시는 그 모습을 모든 사람들이 다 보게 된다는 것입니다. Но когда будет второе пришествие Иисуса Христа, то Иисус, Он грядет со славою и силой великой, и все увидят. 그래서 마태복음 24장 27절 말씀을 보면 번개가 동편에 나서 서편으로 번쩍임 같이 인자에 오시는 것도 그럴 것이다. 이렇게 말씀을 하고 있는 것입니다. Поэтому от Матфея 24 глава 27 стих говорит: «Ибо как молния исходит от востока, и видна бывает даже до запада, так будет пришествие Сына Человеческого». 여러분 하늘에서 번개가 치면 모든 사람이 볼 수 있는 것 아니겠습니까? И когда молния, в небе, то все видят. 마찬가지로 우리 예수님도 모든 사람들이 볼 수 있는 그렇게 오신다라고 하는 И 것입니다. также Иисус Христос, когда Он придет на землю, то все будут видеть. 왜 오십니까? Тогда зачем Он придет сюда? 그것은 심판을 하시기 위해서 오십니다. Он придет, чтобы судить народ. 처음 세상에 오실 때는 모든 사람들을 회개시키기 위해서 이 땅에 오셨습니다. Когда в первый раз Иисус пришел на землю, Он пришел для того, чтобы весь народ раскаялся. 그래서 예수님의 첫 메시지도 회개하라, 천국이 가까이 왔느니라 이것이었습니다. И тогда, когда Иисус Христос пришел, Он говорил: «Покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное». 그렇지만 예수님이 다시 오실 그때는 심판하시기 위해서 이 땅에 오시는 것입니다. Но когда Иисус еще раз придет, Он придет на эту землю для того, чтобы судить. 근데 사람들은 심판이라고 하는 것을 좋아하지 않습니다. Конечно же, люди не любят слышать о суде. 사랑의 하나님, 사랑의 예수님, 용서의 하나님, 용서의 예수님 이걸 좋아하지 심판의 하나님, 심판의 예수님 이걸 좋아하지 않습니다. И, конечно же, люди любят говорить: «Да, Бог любви, Бог прощения», но никто не любит говорить и слышать, что Бог, Он судья, Он судит. 그렇지만 성경은 끊임없이 심판에 대해서 말씀하고 있습니다. Но Библия нам постоянно говорит о суде Божьем. 특별히 요한계시록의 말씀을 보게 되면 그 이루어지는 앞으로 이루어질 그 심판에 대해서 너무나도 분명하고 너무나도 선명하게 말씀을 해주고 있습니다. В особенности, в Откровение, говорит нам ясно о грядущем суде. 그런데 심판에는 두 종류가 있습니다. Но и также и два вида суда. 하나는 우리는 이 세상에 살 때에도 심판을 받습니다. И первое, когда мы живем в этом мире, мы получаем суд, нас судит Бог. 우리가 죄를 지을 때에 하나님의 심판을 받습니다. И когда мы совершаем грехи, Бог нас судит. 그것을 가리켜 우리는 하나님의 징계다 이렇게 말을 합니다. И мы говорим, что это наказание Божие. 예를 들어서 다윗이 범죄할 때 하나님께서 그를 심판하셨습니다. Например, когда Давид, он согрешил, Бог его судил. 그리고 이스라엘 백성들이 하나님 앞에 범죄할 때도 하나님은 이스라엘 백성들을 심판하셨습니다. И когда израильский народ, он грешил пред Богом, и тогда и Бог тоже судил народ. 그런데 그 심판들 모두는 다윗과 이스라엘 백성들을 다시 세워주시기 위한
기회였다는 거예요. И то есть, другим образом, да, это как был возможность или шанс от Бога для того, чтобы Давид и израильский народ, они встали на правильный путь. 그런데 두 번째, 영원한 심판이 있다는 것입니다. А во-вторых, будет уже вечный или окончательный суд. 이것은 돌이키기 위한 그런 징계가 아니라는 И 거예요. это наказание уже, да, нельзя повернуть назад. 이 심판은 마지막 심판입니다. Это окончательный или последний, да, будет суд. 더 이상은 기회가 없는 심판이라는 것입니다. То есть это, да, не будет уже возможности или шанса. 바로 이 심판을 하시기 위해서 예수님께서 이 땅에 다시 오시는 И 것입니다. поэтому ради этого суда Иисус Христос еще раз придет на эту землю. 그렇다면 누가 이 예수님의 심판을 받습니까? Тогда кого будет судить Иисус Христос? 존재했던 사람들, 그리고 존재하는 모든 사람들을 심판하십니다. И Он будет судить, кто уже существовал на этой земле и кто сейчас существует. 그래서 사도신경에서는 산자와 죽은 자 이렇게 말씀을 하고 있는 И поэтому 것입니다. апостольский символ веры говорит, да, и живые, и мертвые. 예수님이 오실 때에 그때 살아있는 사람들과 이미 죽었던 모든 사람들이 바로 예수님의 심판의 대상이 되는 것입니다. И когда придет Иисус Христос, то есть Иисус Христос будет судить всех, и живых, и мертвых. 바로 이것이 오늘 우리가 다루고 있는 이 사도신경의 중심 내용입니다. И как раз и это основное содержание, да, апостольского символа веры. 그런데 여러분 다시 한번 생각해 보기를 원합니다. Но я хотел, чтобы мы еще раз задумались. 왜 이 사도신경을 통해서 심판주로서 오시는 그 예수님에 대해서 이렇게 말씀하고 있는 것일까요? Почему же, да, говорится о Иисусе Христе, который является нашим судьей, и Он придет судить? 그것은 여러분 삶이 달라지기 때문입니다. Для того, чтобы наша жизнь изменилась. 심판주로서 오시는 그 예수님을 믿는 것과 믿지 않는 것은 완전히 다른 삶의 결과를 만들어내기 때문입니다. Почему? Потому что вера в пришествие Иисуса Христа и также неверие, это, получается, приводит к совершенно другим жизненным результатам. 이것에 대해서 오늘 우리가 읽은 히브리서 1장 6절 말씀이 잘 가르쳐주고 있는 И как 것입니다. раз сегодняшний стих Евреям, 11 глава 6, он очень хорошо нам об этом говорит. 우리가 아는 것처럼 히브리서 11장은 믿음장입니다. И как мы хорошо все знаем, 11 глава – это глава о вере. 믿음에 대해서 너무나도 잘 설명해 주고 И как 있습니다. раз эта глава очень хорошо говорит, что же такое вера. 그런데 오늘 말씀을 보니까 믿음이 없이는 하나님을 기쁘시게 할 수 없다라고 말씀합니다. И сегодня, если посмотреть, да, сегодняшний текст говорит, что без веры угодить Богу невозможно. 어떤 믿음이 하나님을 기쁘시게 하는 것일까요? Тогда какая вера, она будет угодная Богу? 먼저는 하나님이 계신 것, 존재하는 것을 믿는 믿음입니다. Во-первых, верить в существование Бога. 두 번째는 자기를 찾는 자들에게 상을 주시는 그것을 믿는 믿음입니다. И, во-вторых, это вера, что ищущим Бог воздаст. 여러분 먼저 하나님의 존재를 믿는 이 믿음에 대해서 생각해 보기를 В 원합니다. первую очередь давайте посмотрим веру, да, определим и посмотрим веру, которая верит в Бога. 여러분 이것은 모든 사람에게 요구되고 모든 사람에게 필요한 믿음입니다. Эта вера необходима каждому. 여러분 왜 세상 사람들이 예수님을 믿지 않습니까? Почему же тогда мирские люди, они не верят в Бога? 왜 세상 사람들이 마치 자기 자신이 하나님인 것처럼 그렇게 행동하며 살아갑니까? Почему же, да, неверующие, они считают себя Богом и ведут себя, как они хотят? 그것은 하나님이 존재하신다는 것을 믿지 않기 때문입니다. Потому что они не верят, что Бог существует. 여러분 아벨 후손의 삶과 가인 후손의 삶의 모습이 다릅니다. И в особенности жизнь потомков Каина и Авеля совершенно разные. 아벨 후손은 믿음의 삶을 살아갑니다. И в особенности, да, потомка Авеля, они живут верою. 그렇지만 가인 후손들은 믿음 없이 하나님을 거부하면서 살아갔습니다. А потомки Каина, да, они отвергают Бога, они живут без веры. 그것은 하나님의 존재를 믿느냐 믿지 않느냐의 차이였습니다. И разница в том, веришь ли ты, что Бог есть или нет. 하나님의 존재를 믿지 않는 그 가인의 후손들은 여러분 다 하나님 없이 자기가 하나님인 것처럼 살아갔습니다. И все потомки, да, Каина, они не верили в Бога, и они жили, как хотели. 마찬가지로 지금도 하나님의 그 존재를 믿지 않는 사람은 다 가인의 후손처럼 살아가게 되어 있는 И то же 것입니다. самое сейчас люди, которые не верят в Бога, они живут, как потомки Каина. 그러나 하나님의 존재를 믿는 자들은 마치 아벨의 후손처럼 셋의 후손처럼 삶을 살아가는 것입니다. И наоборот, да, кто верит, они живут, как потомки Авеля, как потомки Сифа. 다음으로
자기를 찾는 자들에게 상을 주시는 믿음에 대해서 생각해 보기를 원합니다. А во-вторых, давайте посмотрим следующую, да, веру, то есть это ищущим его воздаст Бог. 이것은 믿는다라고 말하는 사람들에게 요구되고 있는 믿음입니다. Это вера, требуемая от тех, кто верит. 여러분, 믿는다라고 해서 다 똑같은 삶을 살아가는 것이 아닙니다. То, что верите, это не означает, что будете жить так же, жизнь такая же будет. 어떤 사람을 보면 온 힘을 다해서 주님을 위해서 살아갑니다. И есть люди, которые, да, отдают все свои силы, все свое сердце для служения Богу. 삶의 목적을 오로지 하나님께 두면서 살아갑니다. И цель в их жизни это лишь только Бог. 그래서 힘들고 어려워도 교회를 섬기고 복음을 전하며 선교를 감당하며 살아갑니다. И эти люди, да, получается, несмотря на все трудности, они служат в церкви, они проповедуют, и они, получается, отдают все для миссионерства. 그것을 위해서 자기의 시간을 아까워하지 И 않습니다. они не жалеют свое время. 반면에 어떤 사람들은 믿는다고 하면서도 여전히 자기를 위해서 살아갑니다. И наоборот, да, есть люди, которые говорят, что верят, но они живут ради себя. 하나님의 목적에는 관심이 없습니다. И им не интересно, да, что хочет от них боль, что хочет от них Бог. 자기에게 있는 것을 드리는 것에 대해서 아까워합니다. И им жалко, да, отдавать, что они имеют Богу. 자기에게는 부유하지만 하나님에게는 인색한 삶을 살아갑니다. И то есть они живут богаты для себя, но скупой для Бога жизнью. 아무리 헌신해야 됩니다라고 말해도 여러분 전혀 반응하지 않는 삶을 살아갑니다. И сколько бы ни говорили о самоотдаче, что мы должны пожертвовать, да, себя для служения, но они не реагируют на это. 무엇이 이렇게 다른 삶을 만들어냅니까? Тогда что же делает вот жизнь другой? 자기를 찾는 자들에게 상을 주시는 것을 믿느냐, 믿지 않느냐에 따라서 이렇게 전혀 다른 결과가 만들어지는 것입니다. И это, конечно же, да, веришь ли, что ищущим Бог воздаст, если это веришь в это или нет, и от этого и будет разная жизнь. 상 주시는 것을 믿는 사람들은 당연히 헌신의 삶을 살아갑니다. И на самом деле, кто верит, что Бог воздаст, то они отдают себя для служения Богу. 그런데 그런 삶이 없는 사람은 상 주시는 하나님에 대한 믿음이 없는 거예요. И кто не так живет, то у них нет этой веры, что Бог Он воздаст ищущим. 둘 다 하나님을 믿습니다라고 말하지만 그 믿음이 있느냐 없느냐에 따라서 삶의 모습은 완전히 달라지는 것입니다. И хотя, да, это две категории верующих людей, но в зависимости от этого, да, есть у них крепкая вера или нет, и отличается жизнь. 여러분, 이 믿음을 가지고 있는 사람들을 우리가 히브리서 11장 속에서 만날 수 있습니다. И как раз о людях веры мы можем, да, узнать через 11 главу. 그 11장 8절과 9절의 말씀을 한번 같이 Давайте 읽어보겠습니다. вместе прочитаем 11 главу, 8 и 9 стихи. 자, 함께 Вместе 읽겠습니다. прочитаем. 믿음으로 Верою 아브라함은 повиновался 부르심을 받았을 призванию 때에 идти в страну, 순종하여 которую имел 장래 Бог 유업으로 наследие, 받을 땅에 и пошел, не 나아갈새 зная, куда 갈 идти. 바를 알지 못하고 Веру 나아갔으며 믿음으로 обитал 그가 он на земле 이방의 땅에 있는 것 обетованной, как 같이 на чужой, 약속의 и 땅에 жил 거류하여 с Исааком и 동일한 Иаковом, 약속을 за 유업으로 함께 받은 наследниками того же 이삭과 обетования. 야곱과 함께 더불어 장막에 거했습니다. 여기 보면 아브라함의 모습이 나와 있습니다. И здесь мы видим, да, здесь говорится об Аврааме. 아브라함은 하나님으로부터 너는 약속의 땅으로 가라라고 하는 이 명령을 받았습니다. И Авраам получил, да, повеление от Бога, чтобы он и шел идти в обетованную землю. 그런데 이 아브라함은 그 땅이 어디에 있는지 또 그 땅은 어떤 땅인지 전혀 알지를 Но 못했습니다. Авраам не знал, где и что это за земля. 그런데요, 더 문제는 그 땅으로 가기 위해서는 내가 가지고 있는 모든 것을 다 버려야 했습니다. Но самая большая проблема, чтобы пойти в эту землю, нужно было все, что сейчас у него есть, он должен был это все оставить. 그러니까 엄청난 헌신이 필요했다는 То есть 것입니다. здесь должна была быть огромная самоотдача, самопожертвование. 그런데도 아브라함은 하나님의 이 명령 앞에 순종을 합니다. Но мы видим, что Авраам, он повиновался повелению Божьему. 무엇이 아브라함을 이렇게 만들었을까요? И что сделало таким вот Авраама? 믿음이 아브라함을 이렇게 만든 것입니다. И именно вера сделала его таким. 아브라함은 먼저는 하나님의 존재하심을 믿었습니다. Во-первых, Авраам верил, что Бог есть. 더 중요한 것은 하나님은 자기를 찾는 자들에게 상을 주신다는 것을 아브라함은 믿었던 것입니다. Но и также он верил, что Бог воздаст к тем, кто ищет Бога. 그 믿음이 있었기 때문에 하나님의 그 말씀 앞에서 아브라함은 전적인 헌신을
할 수 있었던 И 것입니다. так как у него была такая вера, и поэтому он смог полностью повиноваться словам Божьим. 또 한 사람 모세를 보기를 원합니다. И также давайте рассмотрим Моисея. 24절과 25절의 말씀을 함께 읽어보기를 Давайте 원합니다. прочитаем 24 и 25 стихи. 자, 함께 Вместе 읽겠습니다. прочитаем. Верую 믿음으로 모세의 모세는 그가 장성하여 목을 바로의 걷어서 공기 아들이라 называться 칭함받기를 сыном дочери 거절하고 фараоновой. 도리어 하나님의 лучше 백성과 захотел 함께 страдать с 고난받기를 народом 잠시 Божьим, 죄악의 нежели 낙을 иметь 누리는 временное 것보다 греховное 더 наслаждение. 좋아하고. 여러분, 모세는 이집트의 왕자였습니다. И Моисей был принцем Египта. 여러분, 그런데 그 모세는 이집트의 왕자로서 사는 것보다도 오히려 하나님의 백성들과 함께 고난받는 것을 더 좋아했다. 이쪽을 선택하며 살아갑니다. И мы видим, что вместо того, чтобы жить как принц Египта, он, наоборот, решил жить в страданиях со своим народом. И он выбрал и сделал такой выбор в своей жизни. 그리고 그리스도를 위해서 받는 그 고난을 애굽에서 받을 수 있는 모든 그 보물보다도 더 큰 재물로 여겼습니다. И в особенности Моисей, он считал, что поношение Христова почел большим для себя богатством, нежели и египетские сокровища. 여러분, 참 모세는 어리석습니다. И здесь можно сказать, что Моисей, он глупый. 저 같으면 이집트의 왕자로 살았을 것입니다. И, наверное, я на месте бы Моисея бы хотел остаться и быть принцем Египта. 근데 그는 왜 이집트 왕자보다도 그리스도와 함께하는 고난, 그 이스라엘 백성들과 함께하는 그 고난을 더 좋아했을까요? Тогда почему же, он от всего от этого отказался и считал, что поношение Христова лучше, больше для себя, это лучше, чем все другие богатства? 그것은 하나님의 상 주시는 것을 믿었기 때문입니다. Потому что он верил, что Бог, Он воздаст, Он даст награду. 여러분, 성경에서 하나님을 가리켜서 공평하신 하나님이다 라고 말을 합니다. И в Библии написано, что Бог справедливый. 여러분, 이 의미를 잘 생각하셔야 됩니다. И мы здесь должны очень хорошо задуматься, что это означает. 공평하신 하나님이라고 하는 것은 모든 사람을 평등하게 대해주는 하나님이다, 이런 뜻이 아니라는 것입니다. И здесь мы должны понимать, что это не такой смысл, что Бог, Он справедливый, поэтому относится ко всем людям одинаково. Нет. 여러분, 공평하신 하나님이라고 하는 것은 행한 대로 갚으시는 하나님, 심는 대로 갚아주시는 하나님, 이런 의미라는 거예요. И вот здесь справедливый Бог означает, что Бог, Он будет, платить по делам, то есть Он воздаст по делам. 의를 행하는 자에게는 의의 상으로, 악을 행하는 자에게는 심판을 내리시는 하나님이다 라고 하는 것입니다. И Бог справедливый, Он дает праведность в награду тем, кто праведно поступает. И наоборот, Он будет наказывать тех, кто нечестиво ведет себя. 만약에 그 사람이 악을 행하든 그 사람이 의를 행하든 악을 행하는 사람과 의를 행하는 사람을 똑같이 갚아주신다고 한다면 그 하나님이 어떻게 공평하신 하나님일 수가 있겠습니까? Но если же Бог будет воздавать всем одинаково, несмотря на то, как ты себя ведешь, ты праведно поступаешь или нечестиво, то как же можем говорить, что Бог, Он справедливый? 여러분, 하나님 나라를 바라보면서 온전히 헌신하는 사람과 여전히 자기를 위해서 살아가고 있는 그 사람의 상이 똑같다고 한다면 누가 최선을 다해서 신앙생활을 감당하겠습니까? Но если Бог будет одинаково относиться к тем, кто отдает самого себя на служение, и тем, кто все-таки любят и выбирают богатство этого мира, то кто может тогда нести эту веру? 어느 누가 어려움을 감당하면서 하나님을 섬기겠냐라고 하는 И тогда 것입니다. кто выдержит все трудности и будет служить Богу? 그렇다고 한다면 저는 그 하나님을 섬기지 않을 것입니다. И я думаю, что тогда в этом случае никто не будет служить Богу. 헌신하는 자에게 상을 주시고 주여 주여라고 하지만 오로지 자기만을 위해서 살아가는 자에게는 심판을 내리시는 하나님이 바로 공평하신 하나님이신 것입니다. И Бог, Он справедливый, потому что Он воздает ищущим. И наоборот, Он будет судить тех, кто говорит «Господь, Господь», но все равно, живут ради себя. 그래서 저는 하나님이 공평하시다라고 하는 것을 저는 믿습니다. И я поэтому верю, что Бог, Он справедлив. 바로 이 심판을 위해서 예수님은 다시 이 땅에 오시는 것입니다. И именно ради суда Иисус придет вновь на землю. 그래서 먼저는 산 자와 죽은 자를 다 자기 앞에 불러 모으실 И в 것입니다. первую очередь Он созовет всех, и живых, и мертвых. 먼저는
믿지 않은 자를 심판하실 겁니다. И, во-первых, он будет судить неверующих. 그런 다음에 다시 믿는다라고 말하는 그 사람들을 다시 심판하실 것입니다. И потом он отделит тех, кто говорит, что они верят. 그래서 마태복음 25장 말씀을 보면 바로 이 심판의 모습을 아주 상세하게 말씀하고 있습니다. И от Матфея 25 глава очень как раз и хорошо описывает подробно суд. 거기 34절 말씀을 보면 너희를 위하여 예비된 나라를 상속받으라 라고 말씀을 합니다. И в 34 стихе написано: «Наследуйте царство, уготованного вам». 누구에게 그 상이 주어집니까? И кому он даст эту награду? 바로 양의 편에 속한 사람들에게 그 상이 주어집니다. И он воздаст, и наградит тех, кто стоит по сторону овец. 그리고 41절 말씀을 보면 예비된 영원한 불에 들어가라 라고 말씀을 하십니다. И 41 стих говорит: «Идите в огонь вечный». 누가 그 불에 들어갑니까? И кто пойдет в этот огонь? 염소 편에 속한 사람들이 바로 그 불에 들어갑니다. Те, кто стоят на стороне козлов. 그런데요, 거기를 보면 참 이상합니다. Но вот если посмотреть, то очень удивительно. 불에 들어가는 그 사람들이 나는 하나님을 믿은 사람이라고 그렇게 말하고 И 있습니다. кто попадает в огонь, эти люди говорят, что я верю в Бога. 자기들은 하나님을 섬기는 성도라는 것입니다. И то есть это люди, верующие, которые верят в Бога. 쉽게 말하면 교회 다니는 사람이라는 То есть, 것입니다. другими словами, это люди ходят в церковь. 그런데 중요한 것은 그들에게는 삶이 없었습니다. Но самое важное, что у них нет этого жизни. 입으로는 주여 주여 말하지만 그 삶의 모습이 믿지 않은 사람들과 전혀 다르지 않았다는 것입니다. И устами они произносят и говорят: «Да, Господь, Господь», но их жизнь ничем не отличалась от жизни неверующих. 바꿔 말하면 입으로는 주여 주여 하지만 사실은 그 사람들은 믿는 사람들이 아니었다는 То есть, 것입니다. другими словами, они хотя и говорили «Господь, Господь», но это люди, которые не верили. 여러분, 이것이 바로 성경이 우리에게 가르쳐주는 심판에 대한 말씀입니다. И как раз и об этом учит нас Библия, и как раз и говорит, что же такое суд. 여러분, 우리에게 있는 이 사도신경에 저리로서 산자와 죽은 자를 심판하러 오신다라고 하는 이 부분을 다시 한번 여러분들 묵상해 보시기를 바랍니다. Поэтому я хотел бы, чтобы мы еще раз поразмыслили над этой фразой с апостольского символа веры, откуда придет совершить суд над живыми и мертвыми. 여러분은 정말로 주님이 부활하셔서 지금 왕으로서 이 세상과 우리의 삶을 다스린다라고 하는 것을 믿고 있습니까? И еще раз, хочу спросить, вы верите, что Иисус Христос воскрес, и сейчас Он, как Царь, управляет этим миром и управляет нашей жизнью? 우리 예수님이 연약한 모습이 아니라 이 땅에 능력과 권세를 가진 그 심판주로서 이 세상에 다시 오신다라고 하는 것을 내가 믿고 있냐는 거예요. И мы верим, что Иисус Христос, Он придет сюда вновь как судья, и придет Он с силой и с властью Божьей. 그리고 믿지 않는 자를 심판하실 것을 믿습니까? И верите ли, что Он будет судить неверующих? 그리고 주여 주여 하는 자에게, 말로만 주여 주여 하는 자에게 하나님은 심판을 내리시고 헌신의 삶을 살아가는 자에게 상을 주신다는 것을 믿느냐는 것입니다. И верите ли, что Иисус придет судить и будет судить тех, кто говорят «Господь, Господь», но они в жизни ничем не отличаются от неверующих. И также Он вознаградит тех, кто отдает свою жизнь для служения Богу. 저는 믿습니다. Я верю. 여러분들도 그 사실을 믿기를 축복합니다. И я также благословляю, чтобы вы тоже в это верили. 우리 디모데후서 4장 7절과 8절의 말씀을 한번 찾아 읽어보겠습니다. Давайте мы найдем, получается, два стиха. 2 Тимофею, 4 глава, 7 и 8 стихи. страница. 258 страница. 자, 함께 읽어보겠습니다. Давайте вместе прочитаем. 나는 선한 Вот 싸움을 идем добрым, 싸우고 나의 달려갈 подвязался, 길을 마치고 решение 믿음을 совершил, веру 지켰으니 сохранил. 이제오로는 А теперь 나를 готовится 위하여 мне 의의 венец 멸류관이 правды, который даст мне 예비되었으므로 Господь. 주 곧 Праведный 의로우신 судья, 재판장이 день 그날에 Божий, 내게 не 주실 только 것이며 мне, но и всем 내게만 아니라 предъявившим 주의 явление 나타나심을 Его. 사모하는 모든 자에게도니라. 바로 이런 우리 성도들이 되시기를 축복합니다. И я благословляю, чтобы мы были такими верующими. 그래서 예수님이 다시 오실 그때에 그 주님으로부터 상을 받는 여러분들 되시기를 И 축복합니다. я благословляю, чтобы мы получили такую награду, все, кто ищет Бога. 이것을 우리가 정말로 믿는다고 한다면 내 삶이 달라질 수밖에 없습니다. И если мы на самом деле в это верим, то наша жизнь, она меняется. 이것을 믿으시고서 헌신하십시오. 자신의 삶을 드리시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы мы в это верили, чтобы мы смогли посвящать себя этому, посвящать Богу и быть преданным Богу. 삶의 목적과
삶의 내용이 달라지는 여러분들 되시기를 주의 이름으로 축복합니다. И именем Господа я благословляю, чтобы цель нашей жизни и содержание нашей жизни менялись. 아멘. 기도합시다. Давайте помолимся. 하나님, 저희들은 하나님이 존재하시는 것을 믿습니다. Господь, мы верим в Твое существование. 그리고 하나님은 공평하신 하나님인 것을 믿습니다. И также мы верим, что Ты Бог справедливый. 주여 주여 입으로만 고백하는 자와 실제로 삶을 드리는 자의 상이 다르다는 것을 믿습니다. Господь, мы верим, что и награда будет совершенно разная для тех, кто просто устами говорит «Господь, Господь», и для тех, кто истинно посвящает Тебя 하나님, себя Тебе. 이 믿음을 가지고 있기 때문에 저희를 드리겠습니다. Господь, и с нашей верой мы хотим посвятить, мы хотим отдать всего себя Тебе. 삶의 목적을 바꾸겠고 삶의 내용을 바꾸겠습니다. Господь, мы хотим поменять цель нашей жизни и содержание нашей жизни. 이 믿음을 저희가 가지고 있기에 이제부터 하나님을 위해서, 하나님 나라를 위해서 저희들이 살겠습니다. Господь, и на самом деле с этой верой мы хотим, чтобы мы жили именно ради Тебя, и мы жили именно ради Царства Небесного. 이 믿음을 붙들고 흔들리지 않도록 도와주시옵소서. Господь, помоги и поддержи нашу веру, чтобы мы не сомневались и не колебались. 예수님의 이름으로 Во 기도합니다. имя Иисуса Христа молимся. 아멘. Du wirst bin nachti, du wirst bin nachti. Все посвяти Иисусу, юности сильнейшати, верой живою сокрытой, битву за правду иди. Сын Божий стал нам примером, Он пред тобой предвидит. Радостно течу и веру, все для Него посвяти, все посвяти Иисусу, с верными вместе терпи. По всеоружии Господнем битву за правду вступи. Все посвяти Иисусу, с радостью сердце открой, чтоб Он тебе поселился, чтоб управлял Он тобой. Жертвуй собою в смирении на тернистом пути. Планы, мечты и стремления все для Него посвяти, все посвяти Иисусу, с верными вместе терпи. По всеоружии Господнем битву за правду вступи. Все посвяти Иисусу, Он твой великий Господь. Ради несчастных Разум, делания и силы, все для Него. Разум, делания и
для небу освяти, все посвяти Иисусу, с верными вместе терпи, по всеоружии Господнем и в путь за правду вступи. Давайте помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. Небесный Отец, благодарим. 이렇게 하나님께 드릴 수 있도록 힘을 주시니 감사합니다. И Ты даешь так силы, чтобы мы смогли посвятить Тебе всего самого себя, Господь, благодарим. 하나님 이 마음과 이 물질을 받아 주시옵소서. Господь, наше сердце, и это пожертвование прими. 하나님 이렇게 하나님 앞에 물질과 마음으로 헌신하오니 주여 기억하여 주시옵소서. Господь, Ты запомни, что вот мы сейчас так и финансово, и свое сердце отдаем Тебе. 하나님 그리고 우리 모든 성도들의 삶을 인도해 주실 줄로 믿습니다. Мы верим, Господь, что Ты руководишь жизнями наших верующих. 삶에 부족함이 없도록 하나님께서 함께하여 주시옵소서. Господь, пребывай, чтобы не было никакого недостатка в жизни. 그리고 건강도 함께해 주시옵소서. Господь, и также укрепи наше здоровье. 모든 상황 가운데서 하나님이 인도하여 주심을 믿게 하여 Господь, 주시옵소서. помоги и укрепи нашу веру, что в любой ситуации Ты пребываешь вместе с нами. 힘들고 어려운 일을 만날 때마다 우리 주의 성령께서 함께해 주실 것을 믿습니다. Господь, и встречаясь со всеми трудностями, мы верим, что Святой Дух пребывает вместе с нами. 특별히 건강이 좋지 않은 우리 성도들 붙잡아 В 주시옵소서. особенности мы просим Тебя, чтобы Ты поддержал наших верующих, у кого плохое здоровье. 이번 한 주 동안도 주의 성령께서 함께 하실 것을 믿습니다. Господь, и в течение следующей недели Святой Дух будет пребывать с нами, мы в это верим. 예수님의 이름으로 Во имя 기도합니다. Иисуса Христа молимся. 아멘. 교회 소식을 알려드리겠습니다. Новости церкви. 예, 오늘 또 비록 온라인이지만 이렇게 함께 예배드리는 우리 모든 성도들 주님의 이름으로 축복합니다. И хотя у нас служба проходит онлайн, но я благословляю всех наших верующих. 예, 화요일 8일부터 아침 기도회가 다시 시작됩니다. И с 8 сентября, да, со вторника у нас начинается вновь заутреннее богослужение. 예, 지금 우리가 겪고 있는 상황이 어려운데 더욱더 기도하는 우리가 되기를 원합니다. И несмотря на трудную ситуацию нынешнюю, да, мы должны еще больше и крепче стоять в вере и в молитве. 예, 그리고 화요일 11시에 연동교회에서 사할린 신학교 졸업식이 있습니다. И во вторник в 11 часов в церкви Йондон будет проходить выпускной Сахалинской семинарии. 예, 우리 교회에서는 우리 황세냐 전사님이 졸업을 합니다. И с нашей церкви Кхван Ксения, проповедница, да, у нее будет выпускной, она выпускается. 예, 또 우리 지교회 이 가스텔러 이 교회에서 최사샤가 졸업을 하게 И с 됩니다. нашей поместной церкви, это с церкви Гастелла, Че Александр тоже выпускник. 예, 축하해 주시기를 Я 바랍니다. прошу, да, желаю, чтобы вы смогли их поздравить. 예, 저는 한 주 동안 또 사할린 신학교에서 강의를 또 하게 И 됩니다. на следующей неделе, да, я буду читать лекции в нашей семинарии, Сахалинской семинарии. 예, 이번 주 성경 읽기는 에스겔서 7장부터 28장까지입니다. На этой неделе чтение Библии с 7 главы Иезекииля по 28. 예, 그리고 9월달 봉사자는 다음과 같습니다. И на ответственные в сентябре за первую часть это Игм Сун Тамара, Ким Йон Хи Светлана и, извините, Пак Фа Сун, Пак Диньен за первую часть, и вторая Пен Алексей Лим Бок Сун. 예, 감사합니다. Спасибо большое. 예, 그 맡으신 분들은 꼭 잘 감당을 해 주시기를 바랍니다. Прошу, чтобы, да, ответственные смогли хорошо служить. 예, 같이 기도하겠습니다. Давайте вместе помолимся. 이제는 우리 구주 예수 그리스도의 은혜와 Ныне благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 огромная любовь Бога, 성령님의 인도 보호하심이 защита и воздействие Святого Духа 상 주시는 것을 믿고 헌신하기를 원하는 우리 모든 성도들 и 위해 над нашими святыми, которые верят, что Бог воздаст, и также над нашими святыми, которые хотят посвятить себя Тебе. 이 땅 사할린과 러시아 И 위에 над этой землей, над Сахалином России, 이제로부터 영원토록 함께 계실지어다. пребудет отныне во веки веков. 아멘.